Здравствуйте, дорогие клиенты, партнеры, подписчики, все, кто нас смотрит. Мы в преддверии Нового года к вам с новостями. Хотим представить вашему вниманию новый лючок в нашем ассортименте. Это всем известный люк Шагма. Вы знаете, что мы продаем лючки не только нашего производства, но и других производителей. Мы тщательно отбираем продукцию на наши полки, в наш интернет-магазин. Шагма прошел все испытания, поэтому рады вам ставить. Просим любить и жаловать. Теперь Шагма в лючке РФ. Вот такой красивый экспозитор у нас появился на Волоколамском шоссе 142. Его можно прийти, посмотреть, потрогать, пооткрывать, понажимать. Очень легко открывается.